Олимпик дуже важко повертався за фін. Олімпік повертався лише на наступний день після Гри, тобто п'ятницю. Суботу команда виїжджала автобусом до Запоріжжя. І здавалося, що після такого поєдинку, після таких емоцій, після такої важкої дороги команда мала б виглядати проти зорі, проти бронзового призера. Ну не так, як, як вона виглядала сьогодні. Чи можливо зоря не так виглядає, як ми хотіли би, щоб вона виглядала? Тому що Олімпік, ну, таке враження, що він свіжішим виглядав взагалі у цьому матчі. Бачите, біленький відкриває рахунок у цьому поєдинку. З -з заря просто не та заря. Да, мы уже говорим, что в Зари большие проблемы с, с футболистами ну, как с миграцией с, с текучкой кадров. Поля. И соответственно, очень э, э, ну, игры такой Игры четкой, нету. Я, ну, ее практически нет. Передняя линия вообще отсутствует, как само понимание этой линии на футбольном поле. И вот, поле. забывает другой мяч, Олимпик, и же таки, ну, мабы, ну, вы же знаете, выиграли в Еврокубках. Дуже важко будет налаштовываться на внутренний чемпионат, правда? Это же тренера, меня и задания тренера для того, чтобы все-таки, ну, якось Підлаштувати команду. приготувати команду. Он просто расслабил эту команду, я думаю, что просто, ну, как, опять же, все, все вот эти вот переезды, все вот это вот, оно просто добавило легкости как раз Олимпику. Если бы не дай бог там или дай бог проиграли, никто бы слова не сказал бы Олимпику. А так, так выиграли. Нам треба скажу... туди переезжать и всем автобусами ездить. Что, рейсом, нет, я скажу еще вот бы. что, что вот, все тренера боятся, когда есть результат, но нет игры. В Олімпіка зараз є игра, команда це демонструє. А от поясніть мені, що тренер, в принципі, має можливість це все зробити. Те, що вдавалося Вернедубу протягом трьох сезонів, зараз от робить Санжар. В нього йдуть футболісти, а рів, малюнок гри, розташування футболістів, думка на полі вона присутня, яких би виконавців тут не ставив. Вернедуба, це вдавалося. Зараз прийшли футболісти, а вони не роблять цього. Тому що Олімпік має можливість брати тих футболістів, які. встроиться в эту игру. Сейчас у Зари нет возможности такой, что чтобы, нет, чтобы что... из-за Нет, Это точно. Нет, не, я не об этом говорю. а, Олимпик... а Олимпику не надо брать 10-15 человек. Ну надо двух-трех взять, например, я в сезон. Вот у немножко... Зари болтается по 7-8 по, 7, по человек. Я вот в сезон немножко сезон. анализировал, кто те, ушел, которые играли у Олимпика. Так я скажу, что Санжар очень грамотно поступил. Он отделил зерна от плевен. И те ребята, которые ушли, он уже прекрасно видел, что есть. Беленький, есть Хамутов, есть люди, которые могут их заменить. Ушли люди, которые были не основополагающими в игре. Поэтому грамотно а он это А на на И начали хватать все то, что хорошо лежит плохо лежит. Казалось бы, из Днепра показывали, но это показывали при другом тренере. А мастерства этих футболистов еще нету. Поэтому тут разная ситуация, как, как подошли подошли тренеры к комплектованию команды. И вот здесь Санжар, конечно, надо отдать ему должное, очень блестяще к этому подошел. Мы видим, практически команда ничего не потеряла в своей игре. Ну, давайте сейчас послушаем комментарии после матча. Я скажу, что там неимоверно эмоциональный Юрий Вердодуб. Что же он сказал? Цикаво послушать. Тактика на Играть агрессивно, ну, не вторым номером, играть первым номером. Не обращать внимания на то, что игра была с пауком, откинуть, полностью забыть. Играть с Зарей горю... первым номером. Такой гол был, так, коли прямой мяч 5-6 метров, фактично было вильной зоны, никто не встречал. Как бы, есть вопрос, до «Зари» так, как сыграли в захисники Зари», потому что раньше они вообще никому там не давали пройти. Да, был удивлен, что я так спокойно принял мяч штрафной. Вообще, очень спокойно, ничего, никто ни меня не напрягал, я просто принял и ударил по ротам. Я сильный человек, хочу сказать, ребята здесь ни при чем. Это моя, где не значит, недосмотр, до недо... Тренированность, ну, что-то же происходит, я не могу понять, что. Я думаю, к этому ушло все. Поэтому нужно переспать ночь спокойно, принять решение. Я думаю, логично будет, если я подумаю хорошо сделать какой-то шаг, потому что надо команду встряхнуть. Дальше так ну, команда не сможет, дальше так. Это ж позоры, это самое. Может, какой-то шаг с моей стороны сможет их встряхнуть. Я надеюсь на это. Ну, другого. Какой комментарий? Могу поздравить Олимпик с победой. Ну, они молодцы. Хоть они прошли дальше, но они и судари хватались, все но выдержали. Свои мячи забили. Я их с этим поздравляю. Вы уже сыграли 4 матча, и после двух из этих поединков вы уже говорите, что думаете, там, чи или какие-то решения такие приняты. Это вас накопилось уже за, за, за все попередние месяцы? Да я думаю, не то, что накопилось. Я думаю, все равно в жизни приходит момент, когда нужно что-то принимать, какое-то решение. Поэтому, я же говорю, лучше сейчас не напороть горячки, спокойно переспать ночь, пообщаться завтра. Я поэтому даже спасибо тому же генеральному директору, что я ему сам набрал. Говорю, нужно поговорить. Он говорит, давайте лучше завтра, это да самое. Поэтому я, я же нормальный человек, я же тоже... Эмоции эмоциями, но чтобы не довести себя до какого-то глобальной ситуации. И уже один раз я там был, поэтому не хочется больше. Ну, мы понимаем, про что говорит Вернадуб? все понимаем. Что, что бы вы делали? Вот бы вы порадили? Я против. От якщо мене чисто спитати, я проти. проти да, чого? Був... Я проти, проти того чого? Щоб Проти тяжкого роз... проти тяжкої розмови, проти про те, щоб можливо Вернадуб думає про те, щоб відставку йти. Бувають в різні часи в команди. Ну правда, як сам говорить, що лучше возможно дати паузу, ніж оказатися там, не дай бог десь. то Тобто, есть... чоловік кипить. чоловік ну Ми не знаємо вже всі. правильно, але тут повинна бути, дивіться, футбольна команда це ж не є, як наскільки я розумію, один головний тренер. І клуб це не є один головний тренер. Тут повинні бути якісь певні важелі впливу. Тут повинні якось футболісти впливати, повинно керівництво клубу впливати. Бувають різні часи. Правда ж? Можна програвати, всі програвали, нема тренерів, які виграють постійно. Нема ні одного тренера, який був би тільки на спалаху. Мы, Максим. Же, мы же не говорим, что ему надо уходить. Ну Конечно. и сам говорить. Ну, Но не ну... нужно этого говорить. Он ваша говорит. Точка ему... Ну, вот моя точка зрения, что немножко лишнего она говорила в интервью: все-таки, если уже завтра разговор должен быть, то он должен быть завтра. А так сегодня много таких, ну, много, чересчур много сказано, такого недвусмысленного, что завтра уже после разговора уже будет как бы, возможно, выглядит не очень Ничего хорошо. Не Максим. Я, то, Ничего я, я не за то, это. чтобы он остался. Вот честно, я за то, чтобы он продолжал. У Потому это. что очень самобытный тренер, очень интересный тренер. Ну, он, интервью бывает... такое, немножко эмоциональное, но видно, что он понимает ситуацию. Он прекрасно понимает, что это уже продолжается не одну игру. Значит, есть какая-то проблема, и он пытается понять и достучаться к этой проблеме. Поэтому есть объективные и субъективные причины. Ему нужно сесть и адекватно понять. Какие объективные причины, какие субъективные? Комплектация команды, да, пришли не те футболисты, которые сегодня и сейчас могут усилить команду Заря. Но есть и причины, которые исходят от главного тренера. Когда Моха в спорный мяч продавливает центрального защитника, который должен просто его там, ну с ногами, с руками. Значит, есть проблема уже в игровых моментах. Поэтому в этих ситуациях ему надо разобраться, не породи горячку. Я думаю, он опытнейший специалист, и он примет в этой ситуации единственное правильное решение. Я за то, чтобы он остался. Саша, ти єдина, хто не сказала. Я звичайно за те, що Юрій Юрій ну, залишився. Бачите, ми всі в студії, тут вже практично уклінно плосимо Юрія Миколаєвича, не поспішати зі своїм рішенням, все-таки спробувати розібратися, тому що ну, він подарував дуже багато щасливих моментів в Україні і українським болівальникам. Справді він зробив команду, за яку болівала вся країна і переживала, і емоції фейнорда ми ніколи не забудемо. Олег, хочеш щось Одну сказати. Що Зльоти і падіння бувають в будь якій команді. Тому от іменно президента, руководячий. стал хотелось бы не то чтобы попросить порекомендовать не рубить с плеча дать этому человеку наладить наладить ту игру которую хотят видеть болельщики потому что когда хорошо тогда хорошо когда плохо сейчас убрать но это будет не по мужски